Здесь есть такие желающие, которые пришли целенаправленно поучаствовать в лотерее. Их целая куча. Где-то через полчасика обязательно они обретут своих владельцев, поэтому достаем, достаем и проверяем свои лотерейные билеты. А если здесь в зале те, кто в прошлом году выиграл, я видел, по-моему, девушку одно она ты по жизни победитель, Константин, поэтому... Вот девушка, да, я помню, она, по-моему, второй, второй сертификат по стоимости выиграла. Татуировочка уже обзавелась, правильно? Правильно. Отлично. Понравилось, все круто. Поэтому, друзья, если кто сомневается в том, стоит ли делать татуировки в шатуне, вот обратитесь к девушке, она вам скажет, что стоит делать. Более того, я вам скажу, что стоит делать. Ну а сейчас мне хочется пригласить в слово, потому что стоит пригласить в слово человека, который, собственно говоря, организовал этот тусовоз. Это мой огромнейший друг. Это чуть ли не единственный человек, щеки которого больше, чем у меня в этом городе. Я хочу пригласить человека с самым огромным списком творческих псевдонимов в нашем городе. Сергей, давай к нам, я тебе вручу микрофон, и ты обязательно что людям расскажешь. Поприветствуем поприветствую! Значат. Здорово, Медвежата! А, знаете, сейчас такое чувство, будто я президент Новый год, когда надо подсложить этот год, знаете? И обычно президент говорит... Любит друзья, прилик бухт дуже ваш ну и все такое. Симон. У нас же все наоборот, у нас своя маленькая медвежья страна, в которой мы живем очень дружно. Мы друг друга очень хорошо понимаем наши мастера и наши клиенты, наши любимые любижаны. Давайте пошутим друг другу. <плес> вас, блядь, так люблю, народ, вообще, во все очень люблю. Да, в первую очередь, очень, очень вам благодарен, что вы все здесь. Потому что без вас, без наших любимых клиентов, которые становятся нам друзьями, и потом мы становимся этой очень дружной семьей, без вас бы этого всего ну, просто не существовало бы. Так что в первую очередь спасибо вам! Также хочется сказать спасибо гостям, которые к нам сегодня любезно, несмотря на погодные условия дикие, на ситуации в стране и все остальное, приехали по многим маршрутам с многих городов. Это Андрюха Чуев. Студия Евгения Тату, город Киев. Это... Никитка Кузьменко, его коллега, У нас спит. уже спит, Никитка. Но это традиция. Это традиция. Все, кто его знает, знают, что это традиция. И где мой любимый и дорогой Александр Харциз, мега-звезда украинского реализма, мой любимый мастер. И он скоро поработает на ДП. Вот короче всем спасибо э -э, как я могу забыть мою драгоценную команду это Саня Шатохин с которым мы это Артем Небесный который присоединился к нам недавно где он и это самый самый недавний наш член семьи это Андрюха Сластенов это наш драгоценный администратор! Единственный человек, э, единственный нормальный человек э, с головой в нашей, э, в нашей студии, который может собрать этих всех творческих и ненормальных людей в кучу и организовать нормальную работу. Андрюха, спасибо тебе большое! Ты золотой чувак! Вот я наверное, на вас задолбал уже. Вот, этих, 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 но мне сейчас, мне сейчас так приятно с вами разговаривать, я не могу этого передать. Безумно ждал этого дня, безумно так, что вы здесь собрались, народ. Очень круто. И, конечно же, не скоро. Я знаю, что все пришли только за розыгрышем ботинок. И все ждут. Давайте, реже не базарьте, давайте на тысячу гривен сертификат. И, конечно же, спасибо нашим друзьям, которые организовывают наш праздник. Это Жека Витамин Кубинка и, и наш MC. лучший MC в Центральной Украине. Украду у него эту, эту, эту фразу. Это Паша Свой Иванов. Обожаю, короче. Короче, спасибо, спасибо, спасибо всем. Спасибо, очень-очень-очень спасибо. И... Фото, фото 5 рублей. Вот, ребятки, сегодня будем разыгрывать лотерею. Сегодня будем развлекаться. Последнее спасибо за ведение у Куба, которое нас хоть и тесно, но очень уютно и тепло смещает. Спасибо, спасибо Роману Сергеевичу и рабочему персоналу. Ребята, спасибо. Ну что, заканчиваю базар, ребята, отдыхайте, развлекайтесь, еще совсем чуть-чуть поддержим интригу и разыграем сертификаты.